Всем привет! Сегодня хочу рассказать об одном изделии. Значит, сейчас временно пока заказов нет. Есть время заняться интернет-магазином. Есть у меня интернет-магазин. Ну как, это образное название. В ВК его можно организовать. И недавно обнаружил, что можно организовать это дело в Телеграме. Не знал, да, что такое существует, но оказывается, возможность такая есть. Причем действительно все работает с корзиной заказов и даже с оплатой доставкой и так далее. В общем, полноценно функционирует. Значит, в интернет-магазине я выставляю вещи, которые можно отправить. То есть это небольшие изделия с недорогой доставкой. В противном случае, я считаю, это смысла мало имеет. У себя в городе только если. Ну, посмотрим, что и как это пойдет. Значит, задумал я сделать сначала, основать раздел подставки для гаджетов. Но делать подставки для телефонов, маленькие вот эти вот с пазом, чтобы туда вставить этот мобильник несчастный, не знаю, это какое-то изделие вообще. Их, наверное, надо штамповать там сотнями. Смысла в этом не вижу. И как работа, это неинтересно. Поэтому решил я сделать подставки для наушников. Достаточно актуально для геймеров, для всяких ютуберов, для блогеров, кто сидит у себя дома, всем этим занимается в наушниках, чтобы не отвлекаться на посторонний шум. Вариантов много, варианты разные. Искал на всяких иностранных сайтах. Большая часть этих вариантов, конечно, требует наличия ленточной пилы. Ее, к сожалению, у меня сейчас нет. Поэтому я остановился на одном варианте. Картинка будет. Но он достаточно хитрый. И чтобы его изготовить, я сделал 3 вот таких шаблона. Грубо говоря, изделие будет вот такой вот формы. Но только каждая из них будет толщиной в 25 миллиметров. То есть изделие получится где-то у нас, 75 миллиметров в толщину и с вот такими габаритами. И вот сюда будут надеваться наушники. И плюс суть, интерес этого изделия в том, что у него будут разного размера вырезы. Поэтому сделал вот 3 таких шаблона из старого ламината. Кстати, что хочу вам сказать. Обалденный материал. Если у вас где-то остается старый ламинат, не выбрасывайте его. Он пригодится вам в мастерской в очень большом количестве случаев. Поэтому оставьте себе хотя бы листов 10 этого ламината. Не листов, а этих досок, грубо говоря. Из них можно делать что угодно. Единственный минус — это то, что он немножко, конечно, убивает инструмент режущий. Особенно фрезы. Если диск у меня специальный есть по ламинату, он достался мне случайно, скажем так, достался. Но он у меня есть. Фрезы, конечно, это дело убивает. Но работать с этим очень потом хорошо. Материал плотный, крепкий. Я считаю, гораздо лучше фанеры для шаблонов. Поэтому приступаем к работе. Делать буду из бука. Ну и посмотрим, что получится дальше. Ну вот он, собственно, наш бук. Из этой доски будем делать. Доска 30-ка. В результате мне нужно будет получить детали 25 миллиметров в толщину. Учитывая то, что еще будет склейка, будет рейсмус. Не самая
простая задача. Но, во-первых, сама доска, я вижу, неплохая. И плюс к этому она немножко толще тридцатки, еще на пару миллиметров в некоторых местах. В общем, будем делать. Доска тангенциального распила. Но в данном случае, я думаю, не страшно, потому что склейка происходить будет в двух плоскостях. И особо вести дерево там особо будет нечему. Поэтому работаем с этой доской. Ну, если сказать, из-за чего именно бук, изделие экспериментальное. Бук относительно дешев, если сравнивать его с тем же ясенем или кленом. Но при этом это реально хорошее дерево. Поэтому будем делать из него. Что хотел сказать еще. Значит, очень многие в своих видео показывают весь процесс изготовления изделий. Я, честно говоря, не хочу это делать. Во-первых, этой информации в интернете море. Острожка, распиловка, калибрование в рейсмусе и так далее. Вот. И к тому же я все-таки начинающий и не являюсь образцом в этом деле. А многие люди в интернете все воспринимают за чистую монету. И не хотелось бы сделать хуже, чтобы люди взяли и повторяли мои ошибки, если что-то я буду делать неправильно. Поэтому данное видео не о самой столярной работе, а об изготовлении именно конкретного изделия. Соответственно, и показывать я все это буду по этапам. Ну вот, собственно, наша доска готова. Прошла через фуганок. Сделал я угол 90 градусов. Здесь пока я ничего не делал. В рейсмус тоже пока ее не закладывал. Значит, я сделал на кромках два угла 90 градусов. И на одной кромке, и на другой. Из-за того, что делянки будут по 40 миллиметров. Здесь у нас 125. Наверное, 3 даже не получится. Посмотрим. Может быть, удастся это сделать. Вот. Но когда это пойдет на пилу, я пилить буду, опираясь на обе стороны. Отсюда, отсюда. Или сначала отпилю одну, еще профугую кромку. И мне хватит еще на 2. В принципе, для склеек я очень часто вот так вот делаю. Обе кромки под 90 градусов. Отстрогалась доска, в принципе, неплохо. Почти без морковки. Здесь вот немного присутствует, но это форма этой пласти. Обычно с морковкой у меня проблемы постоянные. Идет она и вдоль, и поперек. Единственный способ, который я нашел бороться с ней, это прогонять доску в другую сторону, против шерсти. Это, конечно, неправильно, но в моем случае это помогает, потому что хоть станок вроде отрегулирован, все углы, все наклоны там хорошие, но морковка получается. Или что-то у меня с руками, или чего-то я не вижу, потому что если по большому счету, чтобы все понять, что точно отрегулировано, нужен нивелир, а не просто угольник. Но вот этот способ меня выручает. Единственное, что все это делается аккуратненько. На полмиллиметра выставляешь фуганок и потихонечку стрижешь против шерсти. Ну, теперь пойду на пилу. Ну что, вот он наш результат распиловки.
В принципе, все получилось, как я и сказал. Доска делилась. Вначале от доски, значит, отпиливался один брусок. Потом я шел на фуганок, выравнивал кромку после пиления и делил этот брусок оставшийся еще на две части. Вот. Единственное, конечно, вот одна доска получилась другого калибра, скажем так. Ну ничего, у меня есть еще. Есть у меня резерв. Сделаю и добавлю. На одно изделие здесь точно все будет, но хотелось бы, конечно, два. Сейчас осталось просто взять карандаш в руки, пометить хорошие грани и на рейсмус. Ну что, друзья, вернулся я, значит, с рейсмуса и понял, что надо снимать более подробно. Я бы, конечно, мог этот эпизод не включать в видео, все сделать, все исправить, никому не показывать, и все выглядело бы внешне хорошо. Но канал все-таки больше для начинающих, а поэтому я считаю, что этот момент важен. А все дело в том, что я накосячил. Накосячить на рейсмусе, это, конечно, надо постараться. Но у меня получилось. И получилось у меня вот что. Я думаю, всем видно, все понимают. Ну, это не ступенька. Ступенька была бы в 5,5 где-то сантиметров. А это уже что-то совсем ненормальное. Я понял, что это. И, соответственно, сейчас расскажу. Я думаю, эта информация будет полезной. А причина была в следующем. Значит, есть у меня такая тумба под рейсмус. Сделал я ее сам. Есть короткое видео на эту тему. Ссылочку я кину. У этой тумбы есть две перекладины, чтобы удерживать доску в уровне приемного стола. Значит, работал я с очень тяжелой доской дубовой. Большой, тяжелой. И под своим весом она провалила мне первую перекладину. Я вернул ее на место, но, как оказалось, задрал выше, чем нужно. На большой, на той доске это не сыграло никакой роли. А вот когда уже с небольшими брусками имеешь дело, и тем более с длинными, получается такая картина, что брусок выходит из рейсмуса и задирается на этой доске. Извиняюсь, на перекладине. И вот когда он задирается, идет дальше, нож начинает срезать не параллельно. Особенно на длинных досках это чувствуется. И поэтому получилось то, что получилось. Сейчас мы все это исправим. Естественно, придется уменьшить ширину. Но ничего страшного в этом не вижу. Что хочу на эту тему сказать. Некоторые люди пытаются компенсировать ступеньку, поднимая вот эти перекладины. Вот очень не советую это делать. Исключительно вровень со столом. Потому что будет вот такой эффект, какой я описал. Ну а так как причина уже выяснена, значит, будем ее исправлять. Исправить все это возможно, ничего супер страшного нет. Немного изменится способ изготовления. Немного будут уже делянки на щитах. Но изделие мое, изделие экспериментальное. И я, в принципе, могу его делать любым удобным мне способом.
Поэтому приступаем к работе дальше. Монтируя это видео, я предварительно уже понимаю, что получается очень длинным. Поэтому разобью его на две части.